Всех приветствую на канале Black Canadian Wolf. Посмотрите, у нас Джокер аж залазит туда наверх. Сейчас им дал туда ракушку, кинул смесь зерновую, кукуруза. Все положил, посмотрите, как налетает. У нас одна курочка плохо себя чувствует. Я ее сначала антибиотиками, вот эту серенькую отпаивал. Она, вот видите, еле ходит. Плохо ходит, ей плохо. Вот сегодня последний день луковым раствором. Не раствором, а соком, видите, хромает. Соком ее отпою. Ну, что-то не особо помогает, но видите, она кушает. Все, так она вообще валялась. Но я сегодня тоже зашел, вот буквально полчаса назад. Она валялась, я ее перевернул. Вроде бы как ходит, оживает. Ну, не знаю. Сегодня луковым раствором, последний раз, соком точнее, напою ее, а потом вот это фиолетовое какое-то, еще говорят, смесью попоить всех, вот сюда добавлять. И говорят, вообще оживает на второй, на третий день. Но от лукового сока через 2 часа поправляется. Но что-то она никак. Вон, видите, заклевывает ее. Хотя она младше. Вот та белая, она самая здоровая. Это вот после Джокера приехала. Вот они 3 выживших. Джокер. Вон он, петушок. Вот эта беленькая, бройлер, самая огромная. И вот та серенькая. Серенькая самая старшая, но видите, эти куры покрупней. Все-таки чем крупнее, тем сильней. Вот он закон. Он такая бы она маленькая не была, это опа тоже просто раз поклевала, вот это тоже серенькую другую. Так, куда ушла вообще? Она под низ, смотрите, спряталась. Накормил всех сегодня кормом сухим, кабанов. Вон едят. Снега у нас выпало просто немерено. Вот это все лопатами сейчас чистить мне, отбивать каждый вольер, каждую дверцу. В общем, работы на ночь мне много предстоит. Сейчас павлинов еще пойду посмотрю, как они там. Они у меня закрыты. Все время закрыты. Больше я их сейчас не открываю. Только вечером вот так вот она дышит, открою, проветрю на полчасика и обратно закрываю. В общем, мне видео подписчики в Телеграме присылали. Я там посмотрел, вот так их лечат. Тут антибиотики не помогли. Луковый сок особо. Ну как, может он и помогает, может она вообще бы уже умерла. А так он клюет, смотрите на нее. Еще не несутся. Не знаю, вот этих 4 насеста хватает. Вот здесь постоянно гадят. Не знаю, что придумать, чтобы здесь не гадили. Влажность здесь большая. Видите, хоть и работает. Надо второй, наверное, включить. Но здесь жарко и так. Влаги много. Джокер, ты что там бушуешь? Вот они, видите, разные красивые курочки. Беленькая такая интересная. Раз поклевывает. Это огромная курица вообще. Огромедная просто. Курицы не для того, чтобы волков кормить. Это многие пишут ерунду. Чтобы волков прокормить, надо 1500 куриц здесь. Как минимум, чтобы они тут разводились и постоянно неслись. А это так, для яиц домашних. Что, слушаешь? Тоже какая-то интересная курица. Так, ну ладно. У нас тут, видите, кто-то ходит. Крысы, наверное, тусуются. Сейчас посмотрим, что у павлинов здесь. Их тоже проветрить. Опа. Красавцы. Ой, у вас как тут жарко. Тоже вот водичка. Все в перьях. Здесь корм. Вот этот корм они плохо едят. Вот этот хорошо, смесь. Если честно, здесь не очень пахнет. Наверное, тоже. Но видите, здесь влаги такой нету. Перьев, конечно, я не знаю, что делать, но посмотрите, это просто жесть. Перьев здесь немерено. Все перья ободрали. Все перья. Мало то, что место может не развернуться, не повернуться, но в принципе для двоих нормально. Да?
Павлины, вам еще имя не дали. Нет достойных имен. Красота какая. Но они и зимой им нравится выходить, но я их не выпускаю. Им тяжело сюда запрыгивать. Здесь надо, если честно, больше прорубливать. Вот так вот большую. И делать также ступеньки. И насест здесь летом делать большой, чтобы они здесь ночевали на улице в летний период. И в принципе места хватит. Вот зимой, конечно, вот здесь вот только. Но если будет потомство, приплоты, места мало будет, вот эту сетку снимем. И будет вот такое расстояние. Здесь 5 на 10. Думаю, нормально им. Или новый вольерчик какой-нибудь для них построим. Да, павлины? Красавцы. Я, если честно, планировал, что они будут просто по парку гулять. Но они летают. И ко мне еще особо не привыкли. Ко мне не подходят, наоборот, от меня убегают, прячутся. Надо время с ними проводить. Эти суету наводят. Вот эта самка, по-моему, вот это самец. Да, вот они поворачивают, так и перья оставляют. Вон, видите, раз. Все перья пооставляли. Выйти хочешь? Тут у нас соболь. Он, кстати, прекратил расти. До этого очень быстро рос, был крупненький такой. Сейчас что-то он не растет больше так быстро. Я его выпускаю гулять. Запускаю туда бытовку, где у нас крысы пасюки или пасюки, как-то не помню, рыжие, огромные. И он там лазит, бегает, бывает 2 часа здесь погуляет и возвращается обратно. Вот сейчас я его выпускаю, смотрите как. Оба. Не сломаю я дверь. Пойдем, Бэтмен, пойдем. Я вот так его зову сюда. Бэтмен, пойдем. Сейчас я его запущу сюда. Бэтмен! А, вот он. Я его уже не увидел. Пойдем. Кто там? Айда. Айда. Бэтмен, айда сюда. Бэтмен. Вот так. Мы закрываемся. Вот так вот. И я здесь могу минут 20-30 вот так с ним наблюдать, слушать шорохи. Вот он на меня залазит. По мне лазит. Бэтмен. Ты не туда полез. Давай, слази. Давай, иди. Где крысы? А? Бэтмен. Слышно так-то шорохи. Они у нас, знаете, откуда вылазят. Вон есть. Вот там дырка. Они туда залазят, вылазят оттуда. У меня еще руки здесь не дошли, порядки навести. Папа тогда летом еще Сергеем наводили, вот здесь все раскладывали. Память села, вот здесь крысы лазят и скидывают все. В прошлый раз соболь тоже тут поскидывал, но не так много. Вот скидывают, вот здесь я поднимал, здесь вот там разбросаны вон болтики. И тут у нас крысы корм поели. Как они сюда залезли, не знаю, они отодвинули вот эту штуку или там где-то прогрызли. Сейчас мне некогда все отодвигать, разбирать здесь. Сейчас поснимаю немного и вот собольку дам погулять. Может, крысу поймать какую-нибудь, загоню его и покормлю потом. После всего я его только кормлю. Он туда сейчас полезет, он по запаху. Да? Бэтмен. Нету сегодня крыс здесь. Нету. Испачкал меня.
Бэтмен. Уши кто тебе подгрызал? Вот он пропал на 5 дней. И уши ему подгрызали. Вот он туда за крысами лазит. Опа. И все. И Бэтмена нет. И он свалил за крысами. А он у нас потом оказывается на свободе. Так. Мы его можем отследить. Он где-то тут у нас. Вот видите? Крысиные тропы. И вот крысы вот так залазят в бытовку. Так, вот они ведут в этих, они джунглях живут. Бэтмена нет. Бэтмен не вылез отсюда. Где-то там, может, с той стороны сейчас вылез. Тут у нас кот приходит рыжий иногда и охотится на крыс. Так. Бэтмена нет. Бэтмена нет. Где-то там, значит, под бытовкой теперь будет тусоваться, искать. Следов нету. Входа-выхода нету. Да, под бытовкой. Еще раз проверим. Нету. Слушайте, как деревья шумят от ветра. Это у нас лордик. Это у нас Алу. Лорд у нас стал победителем фонда Кубка Санкт-Петербурга и второй на мире по валендам. Лордик, покажись. Такой мишка становится. Прямо с гадкого утенка в лебедя, кто его помнит. И сейчас посмотрите, какой он широкий, плотный, хорошо одетый кобелек. Папку своего он уже обогнал немного. Думаю, еще до 1,5 года будет расти. Алу тоже своего батю перегнала по росту. Близится к мамке уже. Ла, посмотрите, какая. Волчица белая. На Анью похоже, с Балта писали в комментариях. Фотку я выставил в этом, в инстаграме. Wall in the Cell есть у нас группа, где западники и валенды у нас. Я вам сюда фотку тоже вставлю. Красотища получилось. Алушка, Алу. Эйти. Тоже всем понравилось охотникам. Ездили на загонную охоту с ней. И все ей восхищались, конечно же. Шикарная дама, хорошо одета тоже. Алита у нас все пока у Юрия. В субботу они опять поедут в угодье. Так что Алитка тоже вся в охоте будет. Дай бог, чтобы добыли. И я, наверное, возьму также Алу и Луйку в этот раз, когда поедем. Снега выпало много. Не знаю, на лыжах там ребята будут, на чем. Надо будет спрашивать, звонить. Тут у нас где-то тайга сидела. Там тайга уже обосновалась полностью. Надо вот, когда будет Ария потечет, туда к ней подсаживать рядом соседний вольер тайгу, чтобы она тоже подзаразилась и потекла, потому что нам надо вязка, кровь из носа это. Потому что тайга уже не молодая. Уже следующие года, если западникам вязать, то надо заявление будет писать, потому что и на следующий год 8 лет будет. Так нельзя уже. Кто ты? Алу, Алу, красотка розовая.
хвост отпустил. Лордик. Мишка.